А вот так этот скрипт звучит в фильмах. 13. Средства против болезни Альцгеймера, которые испытывали на шимпанзе. Инфицированные шимпанзе стали проявлять агрессию и странности поведения, а затем убежали из лаборатории. Инцидент на мосту Золотые ворота и 6-часовая стычка с полицией закончились тем, что обезьяны скрылись в Мюринском лесу. В приемное отделение поступает огромное количество пациентов с симптомами так называемого обезьяньего гриппа. По прогнозам, количество летальных исходов может составить от 5 до 150 миллионов в